Первый заместитель начальника военного специального отряда специального назначения Управления Государственной службы по изучательным ситуациям в городе Севастополе, майор службы гражданской защиты Диссельский Николай Константинович. Николай Константинович, о в том, что шли... Значит, на оперативно кондиционный центр поступило сообщение о нахождении якобы взрывоопасного предмета в акватории Приморского парта города Ялта. Значит, на место было отправлено группа подводного разминирования для идентификации этого взрывоопасного предмета э, с целью э, его дальнейшего уничтожения если таковая заявка подтвердится Значит, в результате э, проведенных работ э, объект э, был идентифицирован как э, предположительно буй который использовался для указ указывания фарватера, либо для каких-либо других целей то есть э, не подтвердилась заявка о наличии взрывоопасного предмета. Значит, с целью для того, чтобы этот предмет, этот объект не внушал опасность жителям города Ялты, дайверам, он был транспортирован, поднят на специальных на специальном оборудовании и доставлен на береговую черту для дальнейшего его транспортировки уже в более безопасной место.